Приветствуем наших подписчиков и гостей канала Эзотерика для тебя, друзья. Мы вас всех приветствуем в изобилии и достатке. Сегодня в этом видео поговорим о том, когда же правильно стричь волосы, когда правильно красить волосы для того, чтобы в вашей жизни, в вашем доме было изобилие, достаток и благополучие. Очень важно знать и разбираться в этом, потому что волосы обладают достаточно сильной энергетикой. И это наши с вами антенки. Давайте с вами далее в этом во всем будем разбираться. Волосы каждого человека обладают достаточно сильной энергетикой, поэтому к ним нужно относиться очень бережно, ведь они способны как наделять человека силами, устанавливая со Вселенной связь, так и способны отдать силу данного человека, попав не в те руки или когда с ними производятся неправильные манипуляции не в тот момент. От этого будут также и ослабевать и энергетическое поле человека. Сильные, красивые, ухоженные волосы способны защитить человека не только от неблагоприятного этапа в его жизни, но и даже от негативных людей и разрушительных событий. А вот слабые, быстро жирующиеся и неухоженные волосы не только не смогут помочь своему владельцу, но и будут притягивать к нему негативные энергии. Еще в таком состоянии они будут находиться и тогда, когда будут указывать человеку на то, что он подобрал где-то достаточно сильный негатив, а возможно и то, что на него наслали даже порчу. Не стоит жалеть средств на то, чтобы укреплять свои волосы, делать их сильнее. Они должны быть крепкими и сильными, ведь от этого уже напрямую зависит и сила вашего энергетического поля. Наши предки передали нам многие учения для того, чтобы помочь нам справиться с тем, что может произойти в жизни, а также для того, чтобы уберечь нас от необдуманных поступков, действий и событий. Наши предки редко стриглись, так как считали, что длинные волосы способны оказать человеку большую силу, а коса, в которой они были заплетены, уберечь от темных сил и даже сущностей. Когда женщина шла в то место, где было много людей, она никогда не распускала волосы, так как в этот момент ее было легко сглазить и испортить ей жизнь. Когда в таком случае плетется коса, нужно проговаривать обязательно такие волшебные слова: «Косу плету, все беды и взгляды плохие отгоняю, себя защищаю, влиять на себя не позволяю». Так вы будете под сильной защитой до тех пор, пока не расплетете данную косу. Не стоит давать трогать свои волосы и окружающим людям, так как они могут отобрать у вас энергетическую силу. Недаром ведьмы никогда и никому, ни при каких обстоятельствах не дают никому прикасаться к своим волосам, ведь они, как никто, понимают и знают, какая сила в них заключается. Волосы для женщины означают сексуальность, красоту, мудрость, для мужчины – силу и успех. С волосами связаны много народных примет, которые все-таки мы рекомендуем не игнорировать, чтобы потом не переживать, что с волосами начались какие-то проблемы. Женщинам нельзя стричь волосы своему мужу, так как такое, но, казалось бы, безобидное действие способно наполнить вашу жизнь проблемами, бедами. А если это будет проделываться не разово, это приведет к тому, что ваша семья распадется и не получится ее сохранить. Мужчинам нельзя стричь и своих жен, так как таким действием вы притянете вашу семью измены и неприятности. Нельзя стричь и волосы самому себе, так как таким действием вы меняете свою судьбу, но, к сожалению, не в наилучшем направлении. А если будете делать это постоянно, то можете укоротить даже свой жизненный путь. Остригая челку, вы притянете проблемы со второй половинкой. А если у вас нет второй половинки, значит, одиночество будет преследовать вас на протяжении долгого периода времени. Не стоит беременным женщинам стричь волосы до родов, так как это способно ослабить энергетику, и у вас не будет сил уберечь себя и своего ребенка. А вот длинные и сильные волосы сделают энергетику мощной, и к матери с ребенком не сможет подобраться ни один недоброжелатель, а также ни одна сущность, способная навредить. Не стоит стричься женщинам в период и менструального цикла, так как это способно ослабить энергетику, и если у женщины есть тесная связь со Вселенной или экстрасенсорные способности, то это может лишить ее этого.
Если в вашей жизни произошел трудный жизненный этап, либо же вам пришлось пережить какую-то беду, нужно обязательно состричь волосы, чтобы оставить негатив, который пришел в вашу жизнь позади, и быстрее справиться с данным периодом. Чем короче волосы вы обстрижете, тем быстрее хорошие и светлые энергии придут в вашу жизнь. Также не стоит выкидывать мужские волосы в воду. Такое действие притянет потерю волос. У мужчины начнут появляться залысины, а если волосы выброшены в пятницу, он и вовсе может даже облысеть. Если женщина выкинет свои волосы в воду, она притянет неприятные изменения в своей судьбе. Если волосы мужчины или женщины будут выброшены в стоячую воду или в болото, это приведет к тому, что волосы перестанут притягивать светлые энергии, и разрушительный негатив будет окружать данного человека, что испортит его жизнь и наполнит проблемами и бедами. Нельзя выдергивать и седые волосы. Дело в том, что это приведет к тому, что ваше биополе ослабнет, и вы подберете любой негатив, который в этот день встретится на вашем жизненном пути. Если у вас будут спутанные волосы, это приведет к тому, что вы потеряете мудрость, вы не сможете осуществлять задуманные планы. Если вы станете на волосы, которые вы чешете, вы притянете неприятности, а если станете на расческу, на которой есть волосы, вы притянете депрессию в свою жизнь. Если ваши волосы украдет птица и занесет себе в гнездо, это приведет к тому, что у вас будут сильные мигрени, а страхи будут ходить за вами следом. Вы будете оставлять на расческе волосы, значит, наполните свою жизнь бедами. Если с этой расчески украдут волосы, то с легкостью смогут наслать на вас порчу. Ну а если у вас появилась перхоть, нужно обратить внимание на свое финансовое положение, иначе могут произойти какие-то крупные денежные траты, поэтому обязательно проведите ритуал, который поможет привлечь больше денежной энергии в вашу жизнь. Если у вас начали сечься концы на волосах, это означает, что возле вас находится недоброжелатель, завистник, который оказывает, к сожалению, на вас негативное влияние. Волосы принимают это первым делом на себя, поэтому вам нужно срочно пересмотреть свое окружение, чтобы выяснить, кто на вас также влияет, пока не оказалось поздно и не возникла ситуация, от которой потом у вас не получится избавиться. Если вы будете ложиться спать с мокрыми волосами, это притянет в вашу жизнь сплетни, скандалы и склоки. Также среди ночи к таким волосам могут прицепиться и темные сущности, которые скажутся на образе вашей жизни. Вы станете ленивы, где-то развратны, а также потеряете все то прекрасное, что было в вашей жизни. Если у вас кучерявые волосы, это означает, что вы счастливица, что счастье любит вас и будет ходить за вами следом. Ну а если вы будете выпрямлять волосы, вы лишитесь этого. Женщины, которые имеют прямые волосы, способны притягивать в свою жизнь удачу и успех в большом количестве. Часто это, как правило, бизнес-леди, которые способны организовывать свой прибыльный бизнес, поэтому не стоит их часто подкручивать, если желаете, чтобы эти энергии не уходили от вас. Для того, чтобы снять весь негатив, который вы собрали за день, обязательно нужно причесывать волосы на протяжении ориентировочно 3 минут перед свечой белого цвета, проговаривая в это время такие волшебные слова. Негатив расческа собирает, его от меня убирает. Он на меня не влияет, неприятностями жизнь мою не наполняет. Когда проделаете это простое действие, промойте расческу, после чего свечу затушите. Если вы на себе найдете чужой волос, это означает, что вас ожидает приятный жизненный этап. Если это будет рыжий волос, значит, любовь придет в вашу жизнь, а семейных людей ожидает сюрприз, который безумно порадует. Если черный волос, значит, успех придет к вам. Ну а если белый волос, значит, счастье приумножится в вашей жизни. Если волос будет коричневый, это означает, что в вашей жизни появится покровитель, который поможет сделать жизнь более разнообразной. Ну а если волос длинный,
Любой из этих этапов у вас затянется. Если короткий, значит будет одноразовым. Если у мужчины в жизни неприятности, ему нужно подстричь кончики волос. Когда будете проводить эту практику, нужно трижды обязательно сказать такие волшебные слова. Неприятности и неудачи с кончиками волос прочь уйдут. Негатив влияния на меня, или вы в этот момент можете проговорить имя, потеряет, новый этап в жизнь придет и успех привлечет. Проделав это, неприятности обязательно уйдут, а радостные события начнут только приумножаться. Если на мужчину наложили порчу, ему нужно срочно коротко волосы и одну прядь обязательно, нужно коротко остричь волосы и одну прядь обязательно сжечь, проговаривая при этом такие слова: прядь сжигаю, порчу отгоняю, она на меня, или проговаривайте имя, не влияет, бедами не окружает, энергетику не разрушает. Потом, когда прядь догорит, подуйте на нее и при этом проговорите такие слова: дым летит к тому, кто порчу наслал, и ему возвращает то, что мне желал. Так вы избавитесь от того, что оказало на вас влияние, и вернете данный посыл тому, кто его вам отправил. Для того, чтобы не разрушить свою жизнь, не оттолкнуть сильной энергии, не лишиться жизненной силы, важно стричь волосы, придерживаясь определенных правил. Ни в коем случае нельзя стричь волосы после захода солнца. Не стоит забывать, что стрижка способна изменить судьбу и порой даже характер, что может быть как полезным, так и нет. Если вы посетите парикмахера в понедельник, это поможет вам кардинально изменить свою жизнь в лучшую сторону, оставить все ваши проблемы, недопонимания с окружающими людьми позади. Если вы покрасите волосы в этот день, то вы притянете в свою жизнь то, о чем в этот момент вы будете желать от чистого сердца, но для этого нужно во время покраски постараться визуализировать ваши желания. Если во вторник, то таким действием вы сможете возобновить свое энергетическое поле, вы уберете всю усталость, у вас появятся новые идеи, то, за что вы будете браться с этого дня, будет получаться у вас с легкостью воплощать и реализовывать. В такой день хорошо стричься тем, кто находится в поиске работы, или же тем, кто хочет сменить работу, которую имеет в данный момент. Если вы покрасите в этот день, то вы сможете познакомиться с хорошим человеком. Но если желаете найти вторую половинку или же желаете найти хорошего друга, такая покраска будет обязательно для вас. Но если желаете привлечь в свою жизнь благополучие, а также окружить себя светлыми энергиями, подстригитесь в среду. Покраска поможет сделать жизнь успешной, но если вам нужно совершить выгодные закупки, подписать контракт, попробуйте, результат обязательно вам понравится. В четверг поможет стать человеку более уверенным в своих силах, а также благополучным. Если у вас есть денежные проблемы, этот день поможет вам от них избавиться, и вы сможете значительно улучшить свое финансовое положение. Если покрасите волосы в этот день и пожелаете укрепить связь с денежной энергией, у вас с легкостью получится это сделать, но притягивая деньги, вы должны проговаривать искренние слова, которые идут от души, обманете, на долгий период разорвете с ней связь. Если вы где-то оступились, совершили неправильный поступок, вам нужно подстричь волосы в пятницу, проговаривая при этом такие слова: «Все, что совершила, изменить хочу. Шанс для этого прошу, энергии нужной, ко мне придите и мне это ускорить помогите». И вы увидите, что у вас появится шанс. Главное, не упустите его. Если покрасите волосы в этот день, притянете в свою жизнь то, что нужно вам именно на этом этапе. В субботу нужно стричь волосы тем, кто хочет оздоровить свои волосы, начать излучать страсть, красоту, а также тем, кто хочет окружить себя добрыми и отзывчивыми людьми. А вот краситься в этот день все-таки не стоит, так как вы можете перекрыть сильные энергетические каналы, которые неблагоприятно скажутся на уровне вашей жизни. Воскресенье – это неудачный день для стрижек. В этот день вы можете прогнать из своей жизни благополучие, стабильность, деньги, любовь и счастье. Не стоит в этот день и окрашивать волосы. Это притянет в вашу жизнь проблемы, а также недопонимания в кругу семьи. Старайтесь посещать только проверенного парикмахера, не рискуйте менять его, так как вы можете попасть к недоброжелательному человеку или к тому, кто излучает негатив, который вы во время стрижки подберете.
Парикмахер, хотите вы этого или нет, влияет на вашу жизнь, поэтому нужно правильно его подбирать, чтобы влияние было только положительным. Ваш парикмахер должен быть примерно вашего возраста, но стоит избегать тех, кто не умеет слушать и навязывает свою точку зрения касаемо прически, покраски, так как таким действием он будет разрушать ваше биополе, а вы уходите от него в плохом настроении. Наоборот, покидать парикмахера вы должны только в приподнятом расположении духа, в хорошем настроении и с положительными эмоциями. Только так парикмахер будет положительно влиять на вашу жизнь. Если вы не замужем, вас не должна стричь парикмахер, которая в разводе или у которой много жизненных проблем, ссор, скандалов, так как таким действием вы это, к сожалению, соберете все в свою жизнь. Поэтому очень важно, девочки и мальчики, соблюдать правила, которые связаны с волосами. Обдумывайте все действия, что собираетесь совершить. Если обращайте внимание на чувства, которые вы ощущаете возле парикмахера, если что-то вас смущает, что-то не так, меняйте данного человека без раздумий. А если же возле него вам комфортно, значит, это ваш человек, и он способен восстановить ваше биополе, ваши волосы. Помните, это ваша сила, защита, поэтому используйте себе только это все во благо. С вами, как всегда, был канал Эзотерика для тебя. Девочки и мальчики, подписывайтесь, ставьте лайк, поделитесь этим видео с теми, кому вы знаете, что это видео будет полезным, важным и интересным. Ну а прямо сейчас на экране, друзья, вы видите 2 всплывающих окна. Это следующие рекомендованные видео для вас. Нажимайте на то видео, которое вам на интуитивном уровне понравилось больше, и смотрите, там много полезной, важной и нужной для вас информации. Всех вам благ!